Она боялась людей. Но одна ночь доказала, порой самые опасные вовсе не те, кого все ищут, а те, кого никто не замечает. Когда Марину вывели за ворота колонии, она на секунду зажмурилась. Яркий, почти нестерпимый свет ударил в глаза. За годы нахождения внутри человек забывает, каким может быть обычное солнце. Теплым, свободным, ничейным. Она стояла на пыльной дороге, держа за ручки 2 старых пакетов, и не знала, в какую сторону сделать первый шаг. Мир вокруг казался другим, слишком шумным, слишком быстрым, слишком живым для того, чтобы принять ее обратно. Марина тяжело дышала. Болезнь не давала забыть о себе ни на минуту. Врачи предупреждали, что ей нужно беречь силы, меньше нервничать, больше отдыхать. Но как можно отдыхать, когда у тебя нет ни дома, ни семьи, ни даже комнаты, куда можно войти, закрыть дверь и сказать себе: «Здесь я в безопасности». Ее единственным вариантом был адрес, записанный на смятом листке бумаги, дом покойной бабушки, спрятанный где-то в далекой тихой деревне. Последний раз Марина была там подростком. Тогда по утрам воздух пах росой, а по вечерам — яблоками и теплым травяным чаем, который бабушка готовила в маленьком медном чайнике. Там она чувствовала себя нужной, любимой, такой, какой давно уже не была. Город оставался позади медленно и неохотно. Автобус трясся по ухабам, люди вокруг Марины не замечали. И, наверное, это было даже к лучшему. Она смотрела в окно на проплывающие поля, на редкие дома, и каждый раз внутри нее шевелился страх. А вдруг она не сможет жить там одна? А вдруг прошлое настигнет ее даже там? В груди сжималось, сердце билось как-то неровно, но Марина привыкла не показывать слабость. Привыкла молчать, привыкла терпеть. Когда автобус бросил скорость и остановился рядом со старой, наполовину покосившейся остановкой, Марина едва узнала место. Все казалось меньше, чем раньше, деревья ниже, дороги уже, дома тише. Но воздух был таким же, чистым, прохладным, с запахом влажной земли и далекого леса. Несколько местных женщин мгновенно обернулись на нее. Не с любопытством, с настороженностью. Марина прекрасно понимала, здесь чужих видно сразу. А уж людей с тяжелым прошлым тем более. Но ответить им было нечего. Она поправила ремешок сумки на плече и пошла по заросшей тропинке, которую помнила с детства. Калитка бабушкиного дома почти полностью проржавела и держалась на одной петле. Когда Марина толкнула ее, металл жалобно скрипнул. Двор был заросший, трава доходила почти до колен. Дом, когда-то светлый и ухоженный, теперь стоял со севшей крышей, чуть перекошенный, будто уставший от одиночества. Марина открыла дверь, и на нее сразу выдохнула тьма, холодная, пустая, пахнущая старостью и временем. Она отступила на шаг, но все же вошла. Ее пальцы дрожали, когда она касалась выключателя, но света не было, электричество отключили давно. Она присела на старый стул, который едва выдержал ее вес, и долго сидела неподвижно, слушая, как тишина давит на уши. В какой-то момент она почувствовала, что просто не выдержит. Все накопившееся — страх, боль, одиночество, стыд — прорвалось наружу. Слезы катились по ее лицу, и она не пыталась их остановить. Здесь никто не увидит, никому нет до нее дела. Когда эмоции немного отпустили, Марина все же заставила себя подняться. Нужно было открыть окна, проветрить, посмотреть, что осталось в доме. Она шагнула в комнату и увидела на столе пыльную чашку. В ней когда-то бабушка держала орехи. Рядом лежала вилка с деревянной ручкой, которую Марина помнила еще маленькой. Ее горло снова сжалось. Этот дом хранил слишком много воспоминаний. Она вышла во двор за водой к колодцу, когда заметила движение.
Сначала ей показалось, что это животное, но потом из-за забора показался маленький, худой мальчик. Он внимательно смотрел на нее, не испуганно и не грубо, скорее с детским любопытством. «А вы кто?» — спросил он. «Марина?» — тихо ответила она. «Та Марина, которая к бабе Вуле приезжала». Его лицо просветлело. Марина не успела ответить, как он добавил. «Она рассказывала про вас. Говорила, вы хорошие». И эти слова, простые, детские, отозвались в Марине теплом, которого она не чувствовала больше 10 лет. Ее здесь еще помнили. Ее здесь никто не называл преступницей. И впервые за долгое время она почувствовала, возможно, она сможет начать жизнь заново. Она проснулась от странного ощущения, будто кто-то стоял рядом и смотрел на нее. Сердце ударило быстрее, но когда Мира открыла глаза, в комнате было пусто. Тишина старая, густая, давящая. Дом бабушки всегда будто слушал, вдыхал и выдыхал вместе с человеком. И к этому она никак не могла привыкнуть. Она поднялась с кровати, зажгла лампу и вдохнула холодный воздух. Дрова в печи почти догорели, вот почему стало зябко. Она подбросила поленьев, закрыла заслонку и пошла на кухню. Там по-прежнему стояла коробка с письмами. Она не решалась открыть их ночью. Было что-то неправильное в том, чтобы читать прошлое при свете лампы, которая едва живая. Но сейчас что-то внутри нее толкнуло сделать это. Она достала верхнее письмо. Почерк бабушки, аккуратный, знакомый, но как будто дрожащий. Первые строки она читала, сжимая пальцы от волнения. Бабушка знала, что Мира вернется. Знала, что ее судьба сложится плохо. Не пророчески, а потому что видела, что в ней живет слишком много боли, слишком много гнева на мир. Бабушка писала, что когда человек приходит в деревню после тюрьмы, ему труднее, чем другим. Люди здесь прямые, суровые, но справедливые. Они не простят того, кто сам себя не простил. Мира положила письмо, чтобы не раздавить его дрожащими руками. Она почувствовала, как поднимается внутри теплая тяжесть, смесь тоски и благодарности. Бабушка всегда была ей ближе всех. А теперь ее нет, и дом стал единственным мостом между прошлым и настоящим. Утро встретило ее снегом. Белая пелена укрыла огород и дорожку. Деревья блестели мелкими иголочками льда. Она вышла во двор, вдохнула морозный воздух и впервые за много лет почувствовала себя живой. Не свободной? Нет. До свободы было далеко. Но живой. От калитки послышался скрип. Мира обернулась и увидела старика. Лет за 70, высокий, сутулый, в длинной потертой телогрейке. В руках палка. Он внимательно смотрел на нее, словно пытаясь узнать. «Ты, Мира?» — спросил он, не подходя ближе. Она кивнула. «Я, сосед Фодор Степанович, твой отец». Он качнул головой. «Мы когда-то вместе хозяйство держали. Давно это было? А ты выросла. Смотри-ка, совсем бабушка». Она почувствовала, как что-то болезненно кольнуло в груди. «Бабушки нет», — тихо ответила она. «Знаю». Он вздохнул. «Хорошая была женщина. И ты не бойся. Мы все здесь разные, но чужих не любим. Хотя, если человек трудится, то и к нему сердце найдется». Он протянул ей сверток. «Это от меня. Картошка. Чутка. Переживешь зиму». Мира взяла, растерянная. Хотела сказать «спасибо», но слова застряли. Она давно не принимала доброты. А когда долго живешь там, где каждый подарок, подозрение, любое добро ранит больше, чем злоба. Старик повернулся, зашел за калитку и ушел по тропинке. Мира смотрела ему вслед.
пока он не исчез в белой дымке. В доме она долго стояла над столом, глядя на сверток. Слезы сами потекли. Ей было стыдно за свою благодарность, за то, что это пробило ее, как будто она снова была ребенком, который впервые понял, что мир бывает добрым. День прошел в хлопотах. Она убирала старые сарайки, чистила снег, перебирала оставшиеся вещи бабушки. Дом оживал. Каждое движение давало ощущение, что она возвращает себе утраченное. Но вечером все изменилось. Когда начало темнеть, за окном раздался лай. Сначала тихий, тревожный, потом резкий. Мира подошла к окну и увидела собаку. Большую, тощую, с облезлой шерстью. Она стояла у калитки, но не нападала, просто смотрела. В глазах животного было что-то такое, отчего у Миры сжалось сердце. Она вышла на крыльцо, медленно. Собака не отступила, не зарычала, только опустила голову. — Ты заблудился? — спросила она, хотя понимала, что это глупо. Собака вдруг села на снег, словно показывая: «Я останусь». Мира постояла, не зная, что делать, а потом открыла калитку. Собака, дрожа, вошла во двор. Так начался ее первый вечер в деревне с ощущением, что она здесь кому-то нужна. Пусть даже это был бездомный пес. С того момента одиночество перестало быть таким давящим. Если хочешь, напишу звездочка, звездочка, часть 3, звездочка, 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 финал, звездочка, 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 титры, звездочка, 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 промпты для изображений, звездочка, звездочка, или звездочка, звездочка, YouTube оформление, звездочка, звездочка. Мира быстро привыкла к собаке, хотя сначала это казалось странным — иметь возле себя живое существо, которому она была нужна без всякой причины. Она назвала его просто «Север», потому что он появился в первый настоящий зимний день, когда мороз, ветер и снег заново выстроили деревню. Север ходил за ней хвостом, ложился у порога, ждал, когда она вернется из сарая, и всегда внимательно смотрел в глаза, будто понимал все, что она не решалась произнести вслух. Но вместе с ощущением тепла появилась тревога. Иногда ночью Север начинал рычать в сторону двери или стены, а порой резко вскакивал и лаял, как будто что-то видел или чувствовал. Дом старый, скрипящий, и в нем бывало неуютно, но сейчас это становилось по-настоящему пугающим. Мира пыталась успокоить собаку, гладила его по шее, шептала тихо, чтобы не слышать собственное дрожащее дыхание. Но тревога все равно росла. Через несколько дней она заметила возле заброшенного дома напротив свежие следы. Сначала подумала, что это просто зверь пробежал. Но следы были человеческие, глубокие, широкие, словно человек стоял там долго, наблюдая. Она хотела убедить себя, что это просто сосед проходил мимо, но сердце подсказывало иное. Никому не было дела до старого пустого дома, никто не ходил туда просто так. Север тоже чувствовал присутствие. Он останавливался, поджимал хвост, смотрел на дом напряженно, но не подходил ближе. Мира решилась подойти сама. Доски на крыльце прогибались под ногами, и в тишине это казалось оглушительным. Она толкнула дверь. Она приоткрылась без сопротивления. Внутри пахло пылью, сыростью и чем-то чужим. На полу следы грязи. Свежий. Она резко вышла обратно на улицу, закрыла дверь и поспешила к своему дому. Ей вдруг стало ясно. Здесь кто-то есть. Кто-то, кто не живет в деревне, не разговаривает с местными и, скорее всего, прячется. Но зачем ему заброшенный дом напротив именно сейчас, когда она вернулась? Совпадение ли это? Вечером она набрала смелости и пошла к Фодору Степановичу. Старик сидел на лавке в сенях, чистил картошку, и когда увидел ее, лицо его стало настороженным.
«Что-то случилось?» — спросил он. Мира не хотела казаться трусихой, но внутри все клокотало. «Там, в заброшенном доме следы», — сказала она. «И дверь открыта. Кто-то там был». Старик нахмурился, медленно отложил нож. «Тот дом...» — он качнул головой. «С тех пор, как хозяин умер, туда никто не ходит. И ходить не должен. А если кто-то там шастает, то это плохо». Он долго думал, глядя в стену. «Ладно, я завтра схожу, проверю. А ты не выходи вечером одна. Слышишь?» Он сказал это слишком серьезно. И Мира почувствовала, как по спине пробежал холод. Однако ночь все равно оказалась бессонной. Север лежал у двери, тихо поскуливал. Порой поднимал голову и вслушивался. Мира сидела на кровати, кутаясь в одеяло, словно в застывшем воздухе что-то шевелилось. Не физически, нет, а будто прошлое поднимало голову, чтобы напомнить о себе. На следующий день старик пришел к ее дому, хмурый, задумчивый. Она поняла по его лицу. Что-то не так. Там действительно кто-то был, сказал он, не заходя в дом. И недавно. Следы разные. Один человек точно. Но есть и еще метровые, как будто что-то тащили. Сено или мешок? Тяжелый. Мира почувствовала, как сердце ускоряет темп. Но кто это может быть? Фодор Степанович долго молчал. «В деревне слухи ходят», — произнес он тяжело. Недавно из колонии сбежал один. Молодой, тихий, но с темным характером. Менты искали по районам, но след пропал. Я не хочу тебя пугать, Мира, но будь осторожна. Ее дыхание сбилось. Больная зечка, как ее называли, сама только что вышедшая из тюрьмы, теперь жила напротив, возможно, другого беглеца. Это звучало, как издевка судьбы. Она вспомнила, как кто-то будто наблюдал за ней ночью, тот странный холод у окна, рычание севера. Все складывалось в слишком реальную картину. В тот же вечер она крепче закрыла дверь, проверила засов, спрятала под подушку тяжелый фонарь. Север лег у порога, не закрывая глаз. Ветер выл за окном, раскачивая стены старого дома. И каждый его порыв мира слышала слишком остро. Но ближе полуночи шум стал другим. Ни ветром, ни дом о себе напоминал. Кто-то медленно, осторожно ходил рядом с ее забором. Потом шаги по снегу. Остановились прямо под окном. Север зарычал так низко, так угрожающе, как она еще ни разу от него не слышала. Мира замерла. Дыхание исчезло. Тишина стала убийственной. А потом кто-то тихо, почти ласково постучал по стеклу. Готов продолжить и написать звездочка, звездочка, финальную часть, 500-800 слов, звездочка, звездочка или нужный тебе объем. Она не знала, сколько секунд прошло после тихого стука по стеклу, но казалось, что время распласталось и застыло. Мира сидела неподвижно, как зверь, притворившийся мертвым, лишь бы его не заметили. Север стоял у двери, шерсть на загривке поднята, дыхание прерывистое, готовый в любой момент броситься. Стук повторился, чуть громче, но все еще не угрожающе, будто кто-то умышленно не хотел напугать. «Эй!» — раздался хриплый, усталый голос. «Я знаю, ты там. Пожалуйста, мне некуда идти. Ни угрозы, ни ярости, только отчаяние». Но это не делало ситуацию безопаснее. Мира сжала фонарь в руках, подошла к окну, стараясь дышать осторожно. Она приподняла занавеску всего на несколько сантиметров. На улице стоял человек, молодой, худой, истощенный, с рваным рюкзаком и руками, дрожащими от холода. Его лицо было бледным и испуганным, не хищным. Глаза. Они больше всего поразили ее.
В них не было жестокости, только огромная усталость. «Я украл еду в городе», — сказал он, опустив голову. «Меня ищут. Я не хотел никому зла. Просто хотел жить. Пожалуйста, я пойду дальше утром. Только дай мне переночевать где-нибудь, хоть в сарае». Мира закрыла глаза. Прошлое било внутри, как раскаленный молот. Обвинения, камеры, глаза надзирательницы, ее собственный страх. Она слишком хорошо знала, каково это, когда тебя никто не слушает, когда прошлое висит на тебе, как цепи. Но она также знала, как опасно ошибиться. В деревне ходили слухи, и Фодор предупреждал: «Будь осторожна». Север вдруг неожиданно подошел к двери и тихо ткнулся носом в щель. Потом слегка завилял хвостом. Мира вздрогнула. Собака не ошибалась в людях. С самого ее приезда Север ладил только с теми, кто был чист сердцем. А от людей злых, циничных, опасных всегда уходил прочь, будто чувствовал заранее. Она глубоко вдохнула и открыла дверь. Не широко, на расстоянии цепочки. Только в сарае. 1 час. Потом уходишь. Понял, — сказала она строго. Парень кивнул слишком быстро, почти благодарно. Она проводила его до сарая, давая старое одеяло, 2 бревна, чтобы он мог хотя бы сидеть не на голой земле. Холод пробирал до костей, но внутри нее странно теплилось чувство правильности. Север лег у двери сарая, словно добровольно взял ночной пост. Утром Мира проснулась от тихого стука. Она открыла дверь и увидела Фодора Степановича. И рядом полицейских. Старик стоял сердитый, взволнованный. «Миройка, этого беглеца видели у твоего дома вчера? Мы должны проверить». Сердце опустилось. Тихий парень в сарае. Был он. Или сейчас все закончится, как тогда? Обвинят, не спросив. Север побежал к сараю, залаял, но не тревожно, а как будто зовя. Мира решилась первой открыть дверь. Сарай был пуст. Лишь аккуратно сложенное одеяло, сухой след на полу и надпись на деревянной стене, процарапанная гвоздем. «Спасибо. Ты первая, кто увидел во мне человека так». Она почувствовала, как внутри что-то сдвинулось. Слеза невольно скатилась по щеке, не от страха, а от того, что впервые за много лет она почувствовала себя нужной. Полицейские осмотрели сарай и ушли дальше искать. Фодор задержался. Он долго смотрел на надпись, потом перевел взгляд на Миру. «Ты помогла ему?» — спросил он негромко. Она не ответила, только опустила глаза. Но старик мягко вздохнул и неожиданно сказал: «Знаешь, не всем дано быть добрыми после того, что ты пережила. Ты сильная, и пусть даже никто не узнает, что ты сделала, это все равно останется с тобой и сделает тебя только лучше». Он положил ей руку на плечо, впервые за все время. В тот день Мира долго сидела на крыльце, а Север положил голову ей на колени. Она смотрела вдаль, на дорогу, по которой парень ушел в другой город, в другую жизнь. И впервые за много лет почувствовала, что ее собственная жизнь тоже только начинается. Без ярлыков, без прошлого, что висит камнем, без одиночества. Просто, с возможностью быть человеком и давать шанс другим.